Так, ну что ж, всем привет, друзья, с вами я, Снэпикс, и сегодня у нас обзор на клавиатуру под названием Z-Blade. Ну что ж, у нас тут сразу, как мы видим на лицевой стороне, у нас 17 миллионов цветов, красный калиф, заменяемые клавиши, 70 миллионов нажатий и полностью программированный макрос-система. С задней стороны у нас написаны все плюсы данной клавиатуры, но я вам расскажу их в самом видео, не буду читать. Ну что же, распаковываем. Когда мы распаковали, у нас встречает вот такая вот головка с логотипом Z. Ну что же, открываем. У нас встречает сама клавиатура в таком пакете и в пенопласте. Так, подставка, две защелки для подставки, железные, кстати, наклеечки, заменяемые клавиши и бумажка с инструкцией. Ну что ж, это можем откинуть и начать уже обозревать данную клавиатуру. Так, ну что же, вот сама у нас клавиатура. Снимаем, получается, черные штучки. Убираем пакет, который не знаю зачем. Ну ладно. Провод у нас тут прорезиненный. Клавиатура у нас, кстати, механическая полностью. Так, ну что же. Сразу мы можем поменять клавиши. Вот в такой вот штучке у нас тут лежат клавиши. Заодно давайте посмотрим, что они из себя представляют. Так, штучка, защелка, дэшка. Так, кнопочка Escape. И также тут есть еще у нас стрелочки. Так, ну что ж, давайте, наверное, сразу поменяем. Так, сначала давайте посмотрим, наверное. Клавиши у нас довольно плотные, как вот тут можем заметить. Так, ну что же, если мы обратим внимание, то они довольно толстенькие. Так, ну-ка теперь давайте посмотрим, например, вот это. О, они довольно тоже толстые. Это довольно хороший плюс. Ну что ж, давайте теперь поменяем клавиши. Вуаля. Так, смотрим. Так, стрелочка, стрелочка. Так. Escape. Так, ну что же, если мы посмотрим, то свечи довольно хорошо прогибаются. И еще, кстати, что я заметил, смотрите, они все разные по росту. То есть S меньше, чем A и чем D, но она наравне, чем остальные кнопки. Так, ну что же, если мы посмотрим, то данные свечи, они одинаковые. Что означает, что проблема в самих кнопках. Кстати, я заметил то, что некоторые нанесенные символы, вот такие как RGB, они неровные. Так, ну что ж, немножко о подставке. У нас, получается, встречает
Хорошая подставка, пластиковая. Тут у нас 6 резинок. Ножка получается железная, мы ее вставляем. И у нас в комплекте также идут еще 2 винтика. Мы их закручиваем и также делаем с другой стороны. Ну что же, приключения у нас появляются такие вот светоэффекты. Пам, и она начинает светиться. Так, ну что же, давайте посмотрим. Так, если мы нажимаем на FN и Insert, так, у нас тут получается первая вариация цвета, это то, что при нажатии он светится. В следующий раз, когда мы нажимаем, у нас образуются капельки. Так, дальше капельки. Так, дальше что у нас тут? Так, FN еще раз. У нас получается кресты. Потом, когда мы нажимаем FN еще раз, у нас тут вот такая вот пульсация идет. И так, линии потом у нас идут. Потом еще раз нажимаем. Так, у нас переливается. Потом мы еще раз нажимаем. И опять запоминается. Так, дальше у нас тут пульсация идет. Потом нажимаем на вот эту. У нас опять пульсация. Ну-ка, если мы еще раз нажмем. Нет. Ну, только скорость пульсации возрастает и все. Так, если нажимаем на эту, то у нас медленная пульсация. Так, Del RGB. Потом у нас идет дождь. Потом у нас идут линии. Сейчас нажимаем на Del, и хаос как был в первый раз. Так, но RGB, если честно, мне больше нравится. Так, дальше, если мы нажмем на FN и Backspace, то у нас сразу включаются вариации. Я просто уже просмотрел данную клавиатуру, то что все составляют такой красивый дизайн себе поставил, почему бы и нет. Мы можем тоже также вот менять дизайны, то есть делать свою. Вот. Также мы можем взять, нажимаем FN и Escape, и у нас она будет вернется к заводским настройкам. Что же, теперь давайте послушаем, как она звучит. Ну, звучит добротно, что тут еще сказать. Ну что ж, теперь давайте посмотрим, как она будет выглядеть через 5 дней использования. Кстати, чуть не забыл сказать то, что для нее еще идет приложение. Обзор приложения будет в следующем ролике, но он будет сразу же после самой клавиатуры. Там, где я разберу макросы, подсветку и назначение клавиш. Так, ну что же, прошло у нас, получается, около 4 дней, даже почти 5. Что я могу сказать по этой клавиатуре? Первое, что стало так себе, это сопротивление поверхности. Она, то есть, стала прям скользить по ней. Ну, не прям скользить, но вот этот край прям скользит, а вот этот нет. На ножках, ну, на ножках я не буду проверять, потому что мне кажется, что каждая клавиатура будет плохо себя чувствовать, когда она на ножках. То есть, ну, что, я могу с ней делать. Так, ну теперь давайте снимем подставку. Но без подставки она вообще вот прям вот прям одним пальцем можно ее. Это то, что пробел начал дребезжать, и когда мы нажимаем на любую кнопку, она издает металлический звон. Вот. Некоторые клавиши, они начали как бы тоже дребезжать. Ну, большие, я имею в виду, маленькие, нормально у них там все. Как и должны стукаются. Те, которые имеют стабилизатор, то есть большие клавиши, они начинают дребезжать. Тут я уже не знаю даже, что делать. Также, что мне еще не понравилось, это то, что, ну,
как это? Ну, то, что вот неровный вот шрифт, вот тут вот клавиша почему-то А довольно высоко сидит. Я вот ее вдавливаю, ну, то есть, вдруг я ее как-то неправильно... Ну, то есть, она до сих пор держится. То есть, это значит проблема в самой клавиатуре. А также, что я хотел сказать, то что вот эти вот 4 клавиши, ну, нет кириллицы. И для некоторых людей это может быть довольно тоже весомый показатель того, то, что клавиатуру лучше не брать. Самый первый плюс это то, что железо. Да, она железная, то есть, и значит, она водонепроницаемая. Как говорится на самом сайте, то, что защита от брызг и защита от влаги. Также плюс то, что тут есть клавиши, которые заменяются. Вот. Также у нас тут красные свечи, это тоже очень важно. 16, почти 17 миллионов цветов, это тоже очень важно. Ну, для некоторых людей, это, конечно, не для всех важно, но все же. Ну, вроде бы все. То, что еще есть ПО. То есть мы можем брать, настраивать там ее как захотим, и цвета, и это, и макросы. Также то, что тут еще есть дополнительные штучки. Нажимаем FN, можно помедленнее делать, можно убирать подсветку. Также со звуком тут также можно делать, заблокировать кнопку Windows, это для тех, кто играет, типа, даже еще с DIY, то, что можем настраивать. То есть она довольно легко поддается. Так, ну что же, в конце концов, я не знаю, что вам сказать. Есть клавиатура, которая без нумпада, кстати, точно такая же версия. И я вот не знаю вам, что сказать. Если вдруг вам понравится данная клавиатура, покупайте. Да, ссылки, правда, не будет, но зато покупайте. Если вдруг вам не понравится, не покупайте. Но я бы себе такую бы оставил. Вот. Потому что скоро уже будет коврик. И она будет вообще почти не скользить. Клавиатура довольно мягко нажимается. А к дребезжащим пробелам можно вообще легко привыкнуть. Так что я хочу вам сказать. Если вам понравилось данное видео, то ставьте лайки. Если вдруг есть какой-то вопрос, либо что-нибудь еще задавайте, я всегда вам отвечу. Также я хотел вам напомнить то, что скоро выйдет, после этого видео сразу же выйдет видео, там где я рассказывал про приложение ZBlade, в котором вы тоже можете мне задавать вопросы. Ну что ж, если вдруг вам видео понравилось, ставьте лайки. Если у вас есть что-то дополнить, пишите в комментариях, я его закреплю обязательно. Также, что хотелось бы вам сказать. Пишите тоже клавиатуру, которую вы хотели бы увидеть в следующем видео. Я обязательно к вам прислушаюсь и постараюсь добыть данную клавиатуру. Ну что же, всем удачи и всем пока.